Мы ходили на рыбалку, рыб удили мы в пруду. Витя выловил мочалку, а Егор сковороду. Коля корку мандаринки. Саша старые ботинки. А Сабина и Сосо от машины колесо. Мне попались две подметки. Боре банка от селедки, а Сережа на крючок пакли выудил клочок. Целый день в пруду упрямо рыбу мы удили зря. Много выудили хлама и ни разу пескаря. Должен знать и помнить каждый, если мусор сыпать в пруд, то в таком пруду однажды рыбы попросту помрут. Берегите природу,